Всем стоять! Никому не двигаться! Я один хочу выиграть. Блин, они нас тут всех сейчас порешают. Ага, ты попробуй успеть списать контрош по физике, пока училка отвернулась на 2 секунды. Вот это я понимаю, игра на выживание. Что ты сказал? Я Мета Кудасаевна? Вы что тут делаете? Учителям мало платят Котопесов. А каждый день собирать деньги на шторы я не могу. Ох уж эти зумеры. Еще раз повторяю. Это игра в сахарные соты. Номер 52. Ты как собираешься вырезать фигуру из печенья, если ты его сожрал? Да уж и поедешь. Значит так, у меня есть план. Надо сначала выбраться в коридор. Только этот хрен треугольный меня не пускает. Положитесь на меня. Эй, треугольник! Да что вам надо? Докажи, Что? что ты треугольник. Желательно через формулы и теоремы.